Вера Хананьянки. Стояла женщина у храма, сердечком плакала она. Дай силы, Боже, мне увидеть живое солнце, небеса. В моем сердечке только слезы, единственная дочь больна. И кто же может исцелить, чтобы душой была чиста? Вот старец ей подал надежду. Есть, говорит, один пророк, что утешает душу, сердце, дает устам воды глоток. Он Иисус из Назарета, и послан он к сынам любви. А ты, язычница, хананьянка, и дочь твоя чернее тьмы. Но мать, скорбя душой кроткой, сказала старцу: «Мир тебе, я верю вечному владыке, что не оставит он в беде. Люблю я дочь и не оставлю души ее. В царстве тьмы я знаю, есть Бог вечной жизни, дающий солнышко любви». И старец показал рукою: «Вот, посмотри, толпа идет, и среди нее Иисус, великий истинный пророк». Слеза любви покрыла сердце, и закричала вдруг она: «О, сын Давидова колена, дочь у меня душой больна, не может встать, не видит света, беснуется душой своей, и нет в ней солнышка завета, и нет в ней истины твоей». Толпа ее толкала, гнала, но голос веры в ней звучал. Пророк был в вечной благодати, он в силе свыше пребывал. Иисус услышал голос сердца и ей сказал: «Я послан к истинным сынам, к погибшим овцам освящения, чтоб им прийти в блаженный храм». Хананьянка отвечала, припав к ногам живой любви: «О, сын Давидова колена, меня ты мимо не пройти, ты господин Господа Завета, пришел к израильским сынам, а я ничто, хананьянка. И не могу войти я в храм, но верю я живому Богу, огонь молитвы, свет любви. Прошу тебя, Господь великий, мою дочурку исцели. Хоть послан ты к сынам Осаны, к народам истинной хвалы, я верю голосу пророчеств, живой пророк, Господь любви. И псы ведь крохи подбирают со всех столов живых, Господь, и верой кроткой умоляют, чтобы испить потоки вод. О, Господин святого неба, я верю истине Твоей, перед Тобою умоляюсь, сними печаль с души моей. Хочу испить я воды жизни, Господь молитвы, Бог любви. О, Иисус, Господь завета, я словно пес у ног хвалы. Я крохи веры подбираю, сердечко все мое в слезах. Хочу вкушать я ману жизни и быть старчуркой в небесах. И кротко сердцем умоляясь, душой печально сокрушаясь, она увидела весь свет, духовный истинный завет. Глаза Иисуса словно солнце, и в лучиках святой любви она услышала слово: «Иди, дочь у тебя исцелена». Пророка Господом назвала, ты верой кротко ревновала, даруется тебе печать, в Святом Духе благодать. Постясь молитвенной душой, ты увидела свет живой, и Бог твой благословил, елеем истинным покрыл. И солнце светом над тобою, и утром ангельской росы, ты веришь Господу живому, ты можешь снять оковы тьмы. И небеса небес открылись, о, аллилуйя, честь, хвала, дочурка сердцем исцелилась, молитвой видит солнце дня. И нет лукавства, нету злобы и нету тени на душе. Ей дан венец жизни, жизни молитвы, сияние солнышка вдвойне.
молитвой кроткою сияя, мать поклонилась царству рая. В пророке, видя небеса, она увидела Христа. И спив любви благословенной, в ее сердечке вечный свет, ее дочурка мир и радость, в ее душе живой завет. И Дух Святой, покров осаны, дыханием ангельским небес, сказал: «Прощаются тебе грехи, в твоем сердечке свет воскрес». Стояла женщина у храма, приняв покров живой любви, во Святом Духе ревновала, ведь дочь ее, как свет зари, благодаря Владыку Бога, она пошла к себе домой, и у порога благодати ей дочь сказал: «Бог живой». Аминь. Слава Богу.